Hare Krishna. Sio Khara Show. Everyone knows this is a very special year. Все знают, что сейчас у нас особый год. What is special? Что в нем особенного? Okay. I don't know how many of you know, but 3 days ago, they had a big festival in London, England. Я хочу вам рассказать, что 3 дня назад в Англии, в Лондоне был большой фестиваль. And British Prime Minister came for the festival as the chief guest. И главным гостем на этом фестивале был премьер-министр Англии. Фестиваль ИСКОН, который... Were you aware of that? Вы слышали об этом, что на фестивале Yes. ИСКОН в Англии был премьер-министр Англии, посетил? Yes. We'll talk a little bit about 50th anniversary. Мы немного поговорим о 50-летии ИСКОН. Coming on the plane last night, the air conditioning was really strong. It gave me a bad cold. Я летел на самолете сегодня ночью, и там очень сильно работал кондиционер, и я немного простудился. Okay. The Aarti just finished. Jai Radha Dhava Kunja Bihari Jai Radha Madhava Kunja Bihari Gopi jana vana bha yuvana dhari Gopi jana vana bha yuvana dhari Jai Radha Madhava Kunja Bihari Jai Radha Madhava Kunja Bihari Yasoda Nandana Braja Jana Ranjana Yasoda Nandana Braja Jana Ranjana Yamuna Tira Panachari Yamuna Tira Panachari Jai Radha Madhava Kunja Bihari Jai Radha Madhava Kunja Bihari Jai
Gopi jana vana bha vana bha Gopi jana vana bha vana bha Sodanandana Brajajananandana Sodanandana Brajajananandana Yamnatira Anachari Jai Radha Madhava Bihari Gopi Jana Vallabha Varadhari Gopi Jana Vallabha Varadhari Sodanandana Brajajananandana Sodanandana Brajajananandana Yamnatira Chari Yamnatira Chari Jai Shri Krishna Chaitanya Prabha Nityananda Shri Advaita Radha Shri Vasadi Gaur Bhaktavinoda Jai Shri Krishna Chaitanya Prabha Nityananda Shri Advaita Radha Shri Vasadi Gaur Bhaktavinoda Jai Shri Krishna Chaitanya Prabha Nityananda Shri Advaita Radha Shri Vasadi Gaur Bhaktavinoda Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna,
Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama,
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jai Prabhupada, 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 Jai Prabhupada. Jai Gauri-Nitai, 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 Jai Gauri-Nitai. Hariba, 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 Hariba. Hariba, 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 Hariba. Hariba, Hariba. Hariba, Hariba. Jai Om Vishnupad Paramahansa Paribhijikacharya Jumai Krishna Abhechan Bhakti Nanda Swami Shri Prabhupada Maharaj Ki Shri Shri Gaurataya Ki Eska Mamasko Yatra Ki All Glory Shri Samudra. All glory to Shri Guru. All glory to Shri Guru and Shri Gauranga. Hare Krishna. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Hare Krishna. We're very happy to be here again in your wonderful Moscow temple. Я очень счастлив снова быть здесь, в вашем замечательном храме в Москве. Of course, I meet so many of you in India. It's hard to. Of course, I meet so many of you in India regularly. Конечно, многих из вас я регулярно встречаю в Индии. So some you don't feel you're coming to Russia after a long time. И поэтому нет такого чувства, что я давно не был в России. Because there's so many Russian devotees in India all the time. Потому что в Индии все время приезжают столько преданных из России. You walk in Moscow, you see Bengali and Russian being spoken mostly. В Майяпуре сейчас можно увидеть, что там говорят на бенгали и на русском, слышно повсюду. So I understand that this
Sunday, you're going to have a special 50th anniversary celebration. Насколько я знаю, в это воскресенье у нас будет открываться особый фестиваль, посвященный 50-летию образования ИСКОН. How many of you are aware? It's going to be a 50th anniversary celebration. Кто из вас знает о том, что будет этот фестиваль, посвященный 50-летию ИСКОН? So last year we celebrated the 50th anniversary of Prabhupada's departure from India on the Jaladuta. В прошлом году мы отмечали 50-летие путешествия Шрилы Прабхупады в Америку на корабле Джаладута. Celebrating the 50th anniversary for any organization is very significant. And it's very significant. Для любой организации 50-летие – это значительное событие. So it was in 1965, August 13, that Prabhupada left India on the cargo ship Jaladuta. 13 августа 1965 года Шрила Прабхупада отправился на грузовом корабле Джаладута в путешествие в Америку. And then how Prabhupada struggled to finally establish ISKCON, which he did in New York. И затем Шриле Прабхупаде пришлось преодолеть немало трудностей, чтобы в конце концов основать ИСКОН в Нью-Йорке. And finally, on July 13, 1966, Prabhupada registered ISKCON as a society. И в конце концов, после многих усилий, 13 июля 1966 года Шрила Прабхупада зарегистрировал ИСКОН в Нью-Йорке. When Prabhupada was registering ISKCON in New York, many people said, "Call it International Society for God Consciousness." Когда Шрила Прабхупада собирался зарегистрировать ИСКОН в Нью-Йорке, многие люди говорили ему: назовите свое общество Международным обществом сознания Бога. Прабхупада говорил: Бог – это слишком общее понятие. Мы более конкретно назовем общество сознания Кришны. Шрила Прабхупада всегда проповедовал очень прямо и смело. So we are holding festivals all around the world celebrating the 50th anniversary. И по всему миру мы отмечаем 50-летие ИСКОН, проводим различные фестивали в разных странах. In Delhi at the famous Talcottara Stadium, we had a big program on May 28th in which over 8,000 people came. 28 мая в Дели состоялось большое мероприятие, посвященное 50-летию ИСКОН на одном знаменитом стадионе. И там его, это мероприятие посетило 8 тысяч человек. And we're planning another big festival around December, targeting 50,000 people. И в декабре мы планируем организовать еще одно большое мероприятие в Дели, на которое мы собираемся пригласить уже 50 тысяч человек. So I understand that you're going to have your celebration this Sunday, starting this Sunday. И насколько я знаю, в Москве будет фестиваль, посвященный 50-летию ИСКОН. Он откроется в это воскресенье и продлится неделю. So Krishna willing, I plan to be here for that festival. И если Кришна позволит, я планирую также быть здесь на открытии этого фестиваля. And we'll speak on the history of 50th anniversary on that day. И мы поговорим в этот день о 50-летии ИСКОН, о достижениях ИСКОН. But in the last 50 years, ISKCON now has 650 temples all over the world. За прошедшие 50 лет у ИСКОН появилось 650 храмов по всему миру. Which in every corner of the globe you'll find a Hare Krishna community or a Hare Krishna temple. Сейчас по всему миру в любой стране можно найти либо храмы Hare Krishna, либо общины преданных сознания Кришны. If you go to China, you'll find in every corner devotees. Даже в Китае
Сейчас во всех в разных городах можно увидеть, найти преданных. Если вы были в Майяпуре, вы наверняка видели там, что туда приезжают множество преданных из Китая. So I was going to read a verse today from the third canto, chapter 29, text 18, that has a very beautiful message for all of us. Сегодня мы прочитаем стих из третьей песни Шримад-Бхагаватам, это песня третья, глава 29, текст 18, в которой дается очень важное наставление для всех нас. Every verse of the Bhagavatam Gita is sweet like sugar candy. Каждый стих Шримад-Бхагаватам и Бхагавад-Гиты сладок, как конфета, как леденец. Every verse has a powerful message. И в каждом стихе содержится очень могущественное послание. But some are sweeter than others. Но есть стихи, которые более сладостные, чем другие. So I'm sure you will like this verse. Я уверен, что вам понравится этот стих. To save time, we'll go straight to the Russian translation and purport. Чтобы сэкономить время, мы сразу перейдем к переводу на русский язык и комментарии. Okay. Слушал, хорошо. Итак, Шримад Бхагаватам, песня 3, глава 29, текст 18. Преданный должен стараться слушать только разговоры на духовные темы и все время повторять святое имя Господа. В отношениях с людьми он должен быть честным, прямым и держаться просто. Хотя преданный никому не питает вражды и ко всем относится дружелюбно, ему следует избегать общества тех, кто находится на низком уровне духовного развития. Давайте все. Вам нужно всем постараться выучить этот стих наизусть. В нем очень важное послание содержится. Давайте все вместе его повторим. Преданный должен стараться слушать только разговоры на духовные темы и все время повторять святое имя Господа. В отношениях с людьми он должен быть честным, прямым и держаться просто. Хотя преданный никому не питает вражды, и ко всем относится дружелюбно, ему следует избегать общества тех, кто находится на низком уровне духовного развития. Комментарий Шрилы Прабхупады. Чтобы духовно прогрессировать, необходимо слушать людей, сведущих в духовной науке. Тот, кто стремится ощутить реальность духовной жизни, должен строго следовать регулирующим принципам и держать под контролем свои чувства. Чтобы обуздать чувства, необходимо избегать насилия над другими живыми существами, быть правдивым, не воровать, воздерживаться от половых отношений и иметь в своем распоряжении только то, что абсолютно необходимо для поддержания жизни. Преданный не должен переедать, копить ненужные вещи, вести пустые разговоры с мирскими людьми и превращать следование правилам священных писаний в самоцель. Правилам и предписаниям нужно следовать только для того, чтобы добиться прогресса в духовной жизни. В Бхагавад-гите перечислены 18 качеств преданного, одним из которых является простота. Преданный должен быть очень смиренным, не требовать, чтобы ему оказывали незаслуженные почести, и не причинять вреда другим живым существам. Аманитвам, Адамхитвам, Ахимса. Он должен быть терпеливым и простым в обращении, ему следует принять духовного учителя и обуздать свои чувства. Об этом говорится в данном стихе и в Бхагавад-гите. Преданный должен слушать советы и наставления сведущих людей, которые помогут ему в духовном развитии. Эти наставления нужно получить от ачарьи и неукоснительно следовать им. В этом стихе особо подчеркивается «Нама Санкиртана Ча». Необходимо повторять святые имена Господа. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе,
Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе. Либо наедине с самим собой, либо в обществе других преданных. Господь Чайтанья придавал особое значение повторению святых имен Господа, отводя ему роль движущей силы духовного развития. Здесь также употреблено слово «арджавена», что значит «чуждой дипломатии». Преданный не должен строить планы для достижения каких-либо корыстных целей. Разумеется, иногда под надлежащим руководством проповедники ради исполнения миссии Господа действуют по заранее намеченному плану. Но во всем, что касается личных интересов, преданный должен избегать дипломатии и не общаться с людьми, которые не занимаются духовной практикой. Здесь также употреблено слово «ария». Ариями называют людей, которые сочетают духовный прогресс в сознании Кришны с материальным прогрессом. Разница между ариями и неариями, или сурами и асурами, заключается в уровне духовного развития тех и других. Преданным не рекомендуется общаться с людьми, стоящими на низком уровне духовного развития. Господь Чайтанья советовал асад санга тьяга. Преданному не следует общаться с теми, кто привязан к приходящему. Словом «асад» называют человека, чрезмерно привязанного к материальному, то есть того, кто не является преданным Господа и привязан к общению с женщинами и материальными наслаждениями. Согласно вайшнавской философии, такой человек должен считаться персоной нон-грата. Преданный никогда не должен гордиться своими достижениями. Настоящего преданного всегда отличают кротость и смирение. Даже достигнув очень высокого уровня духовного развития, он остается кротким и смиренным. Этому на своем примере учили нас Кавираджа Госвами и другие вайшнавы. Чайтанья Махапрабху говорил, что преданный должен быть смиреннее придорожной травы и терпеливее дерева. Он не должен гордиться собой или кичиться своими достоинствами. Тогда он наверняка добьется успеха в духовной жизни. Did he hear it attentively? Внимательно слушали? Yes. Да? Can we give an example of it? Можем теперь проверить, насколько вы внимательно слушали? No reply. Нет ответа, да? Окей, потом. Ом гьянтимандасья чакшурмилтанина Шри Чайтанья Манавестам Абхидаме Свайам Рупа Джай Шри Кришна Чайтанья. Hare Krishna. So this verse is being spoken by Lord Kapila Dev to his mother Devahuti. Так этот стих произнес Господь Капила Дева, обращаясь к своей матери Девахути. For who is benefit? Ради чего блага он сказал этот стих? For the benefit of our entire humanity. Он произнес это для блага всего человечества. Especially the devotees of the Moscow. И особенно для блага преданных Московского храма. Devahuti knew that her son is an incarnation of God. Девахути знала, что ее сын является воплощением Бога. So in the opening verses of this chapter, she told her son, "Please guide me and instruct me. How can I achieve the goal of life?" В первых стихах этой главы она обратилась к нему со словами: "Пожалуйста, направь меня в духовной жизни, укажи мне путь к духовному совершенству." You have explained the science of Sankhya Yoga. Now please explain the science of devotional service. Ты уже описал науку Санкхья-йоги, а теперь, пожалуйста, объясни науку преданного служения. The son was very pleased by this inquiry. И сын был очень доволен этим вопросом. Just like, I'm sure all of you, either you're studying, or working, or staying at home. Вот как вы,
все вы либо учитесь, либо работаете, либо живете дома. But if someone comes up to you and says, "Hey, come on, tell me something about devotional service," don't you feel happy? Но если кто-то к вам обратится и скажет, пожалуйста, расскажи мне о преданном служении, вы же будете счастливы от такого вопроса, правда? Да. So similarly, the devotees of the Lord also feel happy when they are questioned. Таким образом, преданные Господа очень счастливы, когда им задают вопросы о духовных предметах. Kapila Dev was very pleased when his mother inquired. Господь Капила Дева был очень доволен вопросами своей матери. So Kapila Dev, in a series of verses in this chapter, is describing how one can execute devotional service. И в нескольких стихах, во многих стихах в этой главе Господь Капила Дева описывает, каким образом можно совершать преданное служение. Actually, to thoroughly discuss this verse in purport, you need nearly 2 weeks. Для того, чтобы основательно обсудить вот этот стих и комментарий к нему, потребуется 2 недели, как минимум. God, there are so many important points in the translation and in the purport. Потому что в переводе стиха и в комментарии делается очень много важных, дается очень много важных наставлений. We're just going to give you a quick summary. Мы лишь кратко обобщим некоторые из них. Because of limited time. Потому что у нас немного времени. So first of all, Kapila Dev says, the devotee should be always keen to hear about spiritual subject matters. Прежде всего, Господь Капила Дева говорит, что преданный должен всегда стремиться слушать о духовных предметах. And utilize his time in hearing the glories of the Lord. Он должен использовать свое время для того, чтобы слушать о славе Господа. So this is known as the process of hearing and chanting or shravanam and kirtanam. И это метод, который называется метод повторения и слушания шраванам киртанам. From the first canto to the 12th canto, this point keeps getting repeated again and again in different verses. С первой песни Шримад Бхагаватам по 12-ю вот это наставление снова и снова повторяется. Why? Почему? Because it is very important. Потому что это очень важно. If you read the purports, you'll find that 90% of the purports cover this point. И если вы читаете комментарии, то вы увидите, что 90% комментариев посвящено этой теме. Why? Почему? Because we are very forgetful. Потому что мы очень забывчивые. We once hearing is not enough. Нам недостаточно один раз услышать. We need to hear again and again for the message to sink. Для того, чтобы наставление вошло в наше сознание, нам нужно снова и снова слушать его. So Lord Kapila is saying, utilize your time for hearing and chanting. Итак, Господь Капила Дева говорит, используйте свое время для того, чтобы повторять святые имена и слушать о Господе. Time is very, very important. Время очень-очень важно. A minute lost cannot be made up with the wealth of the entire world. Потерянную минуту невозможно вернуть ни за какие деньги этого мира. Can time be purchased? Можно ли купить время? You wasted time. You tell somebody, "Okay, here's my payment. Give me back that time." Вот, допустим, вы потратили зря время, какое-то время, и говорите кому-то: вот деньги, верни мне вот это потраченное даром время. So this process of hearing and chanting is the means by which we can make spiritual progress. Итак, этот метод повторения святого имени, слушания о Господе, это тот метод, благодаря которому можно духовно совершенствоваться. When our hearing and chanting is regular, the process of devotional service appears attractive. Если мы регулярно повторяем Святое Имя, слушаем о Господе, то метод преданного служения кажется нам привлекательным.
And when the hearing and chanting is not regular, not attentive, then what happens? Maya appears beautiful, devotional service appears ugly. Но если мы не регулярно следуем этой практике повторения и слушания Господи, то тогда что происходит? Тогда майя начинает казаться нам более привлекательной, а преданное служение кажется нам отталкивающим. Правда? This is something we all experience every day. Это то, что каждый из вас может каждый день испытать. And it's a fact. И это факт. So our focus should be, we may do our regular duties, but not compromise on chanting and hearing. То есть мы можем выполнять свои обычные обязанности, но при этом мы не должны пренебрегать повторением Святого Имени, слушанием о Господе. In the purport, Prabhupada says, one should hear from a bona fide source. И в комментарии также Шрила Прабхупада говорит, что слушать нужно от авторитетных людей. Spiritual knowledge should be obtained through a bona fide source. То есть духовное знание нужно получать из авторитетного источника. If you hear from a bona fide source, you'll get authentic knowledge. Если вы будете слушать из авторитетного источника, то вы получите истинное знание. And if you get authentic knowledge, it will have potency. Если вы получите авторитетное знание, истинное знание, это даст вам большую силу. So that's an important point. Hear from an authentic source. То есть это очень важный момент, нужно слушать из авторитетных источников. Then the Lord advises a devotee should be straightforward. Затем также Господь говорит о том, что преданный должен быть очень прямым. Avoid diplomacy. Преданный должен избегать лицемерия. Being straightforward means be truthful. Прямота означает правдивость. In Bhagavad Gita, Krishna describes the austerity of the tongue. В Бхагавад Гите Кришна описывает аскетизм речи. What are the austerities of the tongue? Какие аспекты есть в аскетизме речи? One of the austerities of the tongue is to be truthful. Один из аспектов аскетизма речи – это быть правдивым, говорить правдивые слова. So why is this an austerity? Почему это аскеза для нас? Because we're so used to telling the lies. Потому что мы так привыкли говорить какие-то лживые слова. Especially in Kali Yuga. Особенно в Кали-Югу. So therefore Krishna says, one of the austerity of the tongue is to be truthful. Поэтому Кришна говорит, что одна из аскез речи – это говорить только правду. So devotee is straightforward. Итак, преданный должен быть очень прямым. Of course, the truthful message has to be spoken in a palatable way. Но, конечно, правду нужно говорить приятным образом. That's why one of the austerities of the tongue is to be truthful, but in a pleasing manner. Это другой аспект аскетизма речи – говорить правду, но говорить ее приятным образом. Just like we present the philosophy, you're not this body. Например, мы проповедуем эту философию о том, что мы не тела. There's soul in the body that is eternal. И мы говорим о том, что в теле есть душа, которая вечна. So when we preach the truth, but in a pleasing manner. И мы проповедуем истину, но мы проповедуем ее приятным образом. Prabhupada never compromised on the philosophy, but he presented everything in a pleasing manner. Шрила Прабхупада никогда не шел ни на какие компромиссы с философией. Когда он проповедовал сознание Кришны, он всегда представлял эту философию в истинном свете, но всегда при этом проповедовал очень приятным образом. So that's why Krishna says, the study of the tongue is to be truthful. And speak the truth in a pleasing manner. Поэтому Кришна говорит, что аскетизм речи заключается в том, чтобы
говорить правдивые слова, но в то же время вежливо и приятным образом. Another study of the tongue that we just discussed is constantly chanting the names of the Lord, engaging in spiritual discussion. И другой аспект аскетизма речи – это то, о чем мы до этого говорили, это постоянно повторять Святое Имя Господа и беседовать на духовные темы. The tongue is so used to prajalpa and mundane talk. Язык очень привык к праджалпе, к мирским разговорам. So to engage the tongue in spiritual subject matter is also a challenge. И поэтому занять язык тем, чтобы говорить на духовные темы, это довольно сложная задача. So Kapila Dev told his mother, utilize the time to glorify the Supreme Lord. Но Господь Капила Дева говорит своей матери, используй время для того, чтобы прославлять Верховного Господа. Devotee should be straightforward. И также преданный должен быть очень прямым. Then he says that devotee should be simple. Затем он говорит, что преданный должен быть простым. I'm sure you've heard this phrase. Simple living and high thinking. Я уверен, вы слышали эту знаменитую фразу «простая жизнь и возвышенное мышление». You heard that before? Слышали уже это? Simple living, high thinking. Простая жизнь, возвышенное мышление. What does high thinking mean? Что значит возвышенное мышление? To think about Krishna. Thinking about how to achieve the goal of life. Это значит думать о том, как достичь высшую цель жизни. There is misery all around. В этом мире нас повсюду окружают страдания. In spite of our best efforts to find happiness, несмотря на все наши лучшие усилия обрести счастье в этом мире, мы не можем избежать страданий. What is modern science trying to do? Что пытается сделать современная наука? Make you believe they have a solution to every disease. Они пытаются внушить вам, что у них есть решение для любых, есть лечение, методы лечения от любых болезней. They have a solution to every problem. И что они смогут решить все проблемы. But do they? Но способны ли они на это? No. Нет. So high thinking means understanding. Doesn't matter how much you endeavor or manipulate, you can't escape the sevenfold miseries of life. И возвышенное мышление означает понимание того, что какие бы усилия вы ни прикладывали в материальном мире, на какие бы ухищрения вы ни шли, вы не сможете избежать семь видов материальных страданий. So again and again we hear, read about simple living, high thinking. И снова мы читаем об этом, слышим об этом, о простой жизни и возвышенном мышлении. If you live simply, then your economic needs will be a bare minimum. Если вы будете жить просто, то у вас будут очень небольшие экономические потребности, вам не нужно будет много денег. And you can concentrate on spiritual life. И вы сможете больше сконцентрироваться на духовной жизни. And what is the material ideology? Какова же идеология материалистов? High living and simple thinking. Высокий уровень жизни и простое мышление. Beg, borrow, steal, you must live high. Кради, занимай, но живи как можно богаче. And simple thinking means? А простое мышление что означает? What does simple thinking mean? Что значит простое мышление? Think like the animals. Думай как животные. So here, Kapila Deva advises spiritualists to lead a simple life. Здесь Господь Капила Дев говорит, что человеку, ведущему духовный образ жизни, нужно жить просто. Prabhupada often spoke on the principle of simple living, high thinking. Шрила Прабхупада часто говорил об этом принципе простая жизнь, возвышенное мышление. Because if you adopt simple living, high thinking as a guide, then spiritual progress becomes easier.
Если вы примете этот принцип «простая жизнь, возвышенное мышление» как руководство в своей жизни, то вам будет гораздо проще развиваться в духовной жизни. In our mind we should be embracing the principle of simple living. Мы должны в своем уме принять вот этот принцип простой жизни. Someone may be working in the material world. Кто-то может работать в материальном мире. Or doing business. Или заниматься бизнесом. So from a professional angle, you can dress up as smartly as you think need. И для своей работы, для бизнеса вы можете одеваться так, как нужно, в соответствии с теми принятыми стандартами. Internally we should have the mood of renunciation. Но внутри вы должны сохранять вот это настроение отречения и простой жизни. And we should never deviate from the principle of high thinking. И мы не должны никогда отходить от этого принципа возвышенного мышления. High thinking means use the mind positively, not negatively. Возвышенное мышление означает использовать, занимать свой ум позитивным образом, а не негативным. One positive aspect is think about the instructions of the Lord. Одно из позитивных занятий для ума это вспоминать, размышлять о наставлениях Господа. Arjuna was missing the Lord's association. Арджуна, когда Господь Кришна покинул его, он ощущал разлуку с Господом. He realized the Lord had departed from the planet. Когда Арджуна понял, что Господь покинул этот мир, он испытывал разлуку. And he became very morose. Он очень опечалился. But then he began to meditate on Krishna's instruction of the Bhagavad Gita. Но затем он стал медитировать на наставление Кришны в Бхагавад-гите. And then, as he was meditating on the instructions of the Gita, he felt that Krishna was actually there. И когда он стал вспоминать наставления, которые Кришна дал в Бхагавад-гите, он ощутил присутствие Кришны. Он почувствовал, что Кришна прямо здесь, рядом с ним. He felt Krishna's presence, and his moroseness was gone. Он ощутил присутствие Кришны, и его печаль прошла. So Prabhupada says similarly. If we meditate on Krishna's instruction of the Gita, then we will also feel Krishna's presence, just like Arjuna did. И Шрила Прабхупада говорит, что если мы подобным образом будем вспоминать наставления Кришны, медитировать на них, то точно так же, как Арджуна ощутил присутствие Кришны и избавился от печали, точно так же мы сможем ощутить присутствие Кришны. So this is one example. Of high thinking. Это вот один из примеров, что означает возвышенное мышление. Anything about the Lord's pastimes. Другой момент, другой аспект – это медитировать на игры Господа. The transcendental form of the Lord. Также можно думать о трансцендентном образе Господа. The desires of the Lord. Думать о желаниях Господа. This all falls in the category. Of high thinking. И все это относится к этой категории возвышенного мышления. So our guideline is simple living, high thinking. То есть основной принцип – это простая жизнь и возвышенное мышление. Then Kapila says, don't be envious of anyone, be friendly to everyone. Затем Господь Капила Дева говорит, нужно избавиться от зависти и вражды и быть дружелюбным ко всем. Быть дружелюбным ко всем. So envy is deep-rooted in us. Зависть очень глубоко укоренилась в наших сердцах. Правда? Are people free of envy here in Moscow? Или здесь, в Москве, все свободны от зависти? Нет. Нет? So envy is deep-rooted. Зависть очень глубоко укоренилась в сердцах. When do we become envious? Когда мы начинаем завидовать, когда мы видим, что у кого-то есть лучшие способности, чем у нас, что у кого-то лучшие способности есть. So Krishna says, avoid envy. И Кришна говорит, избегайте зависти. Lord Chaitanya, the nice story. You read about
Есть одна замечательная история о Господе Чайтанье, она описана в Чайтанье Чаритамрите. This is about Сарвабхаумачарья and Амога. Это история о Сарвабхауме Бхаттачарье и Амоге. Амога was the son-in-law of. Амога был зятем Сарвабхаумы Бхаттачарьи. Who is son-in-law of Амога? Чьим зятем был Амога? Сарвабхаумы Бхаттачарьи. But he was very envious of Lord Chaitanya. Он завидовал Господу Чайтанье. So one day, Сарвабхаума Бхаттачарья was offering a big feast to the Lord. Однажды Сарвабхаума Бхаттачарья приготовил большой пир для Господа и предлагал ему этот пир. Сарвабхаума Бхаттачарья knew that his son-in-law is always criticizing Chaitanya Mahaprabhu. И Сарвабхаума Бхаттачарья знал, что его зять всегда критикует Шри Чайтанья Махапрабху. While Сарвабхаума Бхаттачарья's wife was serving prasad, and Сарвабхаума Бхаттачарья was standing at the gate with a stick to make sure his son-in-law didn't come in. Когда жена Сарвабхаума Бхаттачарьи подавала Господу Чайтанье прасад, Сарвабхаума Бхаттачарья стоял у ворот дома с палкой для того, чтобы Амока не смог зайти и увидеть, что там делает Господь Чайтанья. And Amoka would glue his ears to the wall to see Lord Chaitanya was not talking something. А Амока в этот момент стоял, прижавшись ухом к стене дома, чтобы послушать, что там говорит Господь Чайтанья, может быть, что-то он не то скажет. So one day, Сарвабхаума had to leave the entrance to help his wife. И в какой-то момент Сарвабхаума Бхаттачарья пришлось отойти от ворот дома, чтобы помочь своей жене принести Господу Чайтанье какое-то блюдо. And Amoka came in and saw all the rich offering in front of Lord Chaitanya. И Амока смог заскочить в дом и увидеть все вот эти пышный пир, вот эти различные блюда, которые предлагали Господу Чайтанье. Lord Chaitanya was an ideal sannyasi. Господь Чайтанья был идеальным саньяси. True renunciate. Был. Он показывал пример подлинного отречения. Amounts, и хотя преданные предлагали ему огромное количество разных блюд, он всегда пробовал лишь по чуть-чуть из них. Out of affection, the devotees offer to the Lord as much as they can. Из любви преданные старались предложить Господу как можно больше разных блюд. So Amoka started saying, look at this artificial renunciate. Claims to be a renunciate and is eating so opulently. Я мог, увидев, сколько блюд предлагает Господь Чайтанья, стал говорить: вы только посмотрите на этого так называемого саньяси. Он делает вид, что он такой отреченный, а ест гораздо больше, чем даже семейные люди. He got afflicted with a severe disease. И позже Амока заболел очень серьезно. Gopinathacharya informed the Lord that Amoka was very sick, was on his deathbed. Гопинатхачарья сказал Господу Чайтанье, что Амока очень серьезно заболел, что он уже при смерти. So Lord Chaitanya went to see him. И Господь Чайтанья пришел его проведать. Placed his hand on his chest and said, as long as envy is there in the heart, Lord will not reside there. Господь Чайтанья положил руку на грудь Амоки и сказал ему: до тех пор, пока в твоем сердце живет зависть, Господь Кришна не проявится там. Амока then recovered instantly from his disease, fell at the feet of the Lord, and gave up his envious attitude. Благодаря прикосновению Господа Амока сразу же избавился от своей болезни. Он припал к стопам Господа Чайтаньи и избавился от зависти. So we should avoid being envious. Мы должны избегать зависти. Of course, it's easy to talk, hard to apply. Конечно, говорить об этом легко, на практике это воплотить сложнее гораздо. When you see some of the better abilities, just take inspiration from that.
Но старайтесь, если вы видите, что у кого-то есть больше способностей, талантов, не завидуйте ему, а вдохновляйтесь его примером. Then Kapila Dev said, "Be friendly to everyone." И затем Господь Капила Дев говорит, нужно быть дружелюбным ко всем. In an earlier chapter, Kapila Dev has described the qualities of a devotee. В предыдущих главах Господь Капила Дев описывал качество преданного. And what did he say in that famous verse? И что он сказал в одном знаменитом стихе? Which is that famous verse? Какой знаменитый стих описывает качество преданных? Тидикша Крудика, Суда Сарвадайнам. So he says, Суда Сарвадайнам, devotee of the Lord is a friend of everyone. В этом стихе говорится, Сухридам Сарвадехинам, преданный Господа друг всех живых существ. A friend, even of one who may criticize him. И он дружелюбно относится даже к тому, кто может его критиковать. So Kapila Dev is advising us, be friendly to everyone. Господь Капила Дева дает такой совет, относитесь дружелюбно ко всем. The word friendly is understood differently by a transcendentalist and a materialist. Конечно, вот это понятие дружелюбия по-разному понимается материалистами и теми людьми, которые идут по пути духовной жизни. For a materialist, friendship means facilitating each other's propensity for sense enjoyment. Для материалистов дружба означает помогать друг другу наслаждать чувства. But for a spiritualist, friendship means what does friendship mean for a spiritualist? А что, какое понимание дружбы у преданных? Help each other to serve the Lord. Helping each other to serve the Lord. Да, помогать друг другу служить Господу. So this is the meaning of spiritual friendship. В этом смысл духовной дружбы. That is, we are helping each other to progress spiritually. Помогать друг другу духовно совершенствоваться. Who is your real friend? Кто ваш настоящий друг? The one who believes in I scratch your back, you scratch my back. Тот, кто следует принципу я почешу тебе спинку, а ты почеши мне спинку. Or the one who tells you, please don't waste your valuable human life. Или тот, кто говорит вам, не тратьте даром свою редкую человеческую жизнь. So the true friend is one who helps you in the path of spiritual progress. Ваш настоящий друг это тот, кто помогает вам идти по пути духовной жизни. A father and mother become the child's enemy if they don't give the child proper education, proper spiritual education. Отец и мать становятся врагами ребенка, если не дают ему настоящего духовного образования. A spiritual teacher becomes the enemy of the disciple if he doesn't correct the disciple and give him correct knowledge. Духовный учитель может стать врагом ученика, если он не будет поправлять ошибки, исправлять ошибки ученика и не будет давать ему подлинное духовное знание. So, Kapila Dev is saying, be friendly to everyone. Итак, Господь Капила Дева говорит, что нужно дружелюбно относиться ко всем. Everyone you meet, just like Lord Chaitanya said, Jaya Dagataya Kao Krishna Vadej. Whoever you see, tell him about the Lord. Как говорил Господь Чайтанья, кого бы ты ни встретил, говори ему о Господе. So spiritual friendship means giving one knowledge by which he can make progress on the path of self-realization. Духовная дружба заключается в том, чтобы давать другим людям знания, благодаря которому они смогут духовно развиваться. Even in a difficult position, a devotee doesn't give up his devotion to the Lord. И даже если преданный оказывается в сложной ситуации, он не оставляет не отказывается от преданности Господу. Queen Kunti in her famous prayer says, "My dear Lord, you increase my anxiety, calamity,
The more calamities I have, the more I meditate at the lotus feet, and the faster I will get freedom from birth and death. Царица Кунти в своей знаменитой молитве говорит: «Дорогой Господь, пусть мои бедствия повторяются снова и снова, потому что чем больше у меня бедствий и страданий, тем больше я вспоминаю о твоих лотосных стопах, и тем меньше, тем быстрее я смогу освободиться от рабства рождения и смерти». So this principle of friendship to everyone should be applied by us in a spiritual community. И вот этот принцип духовной дружбы мы должны использовать в своей духовной общине. Prabhupada used to say, we should be like the bee and not the fly. Шрила Прабхупада часто говорил, что мы должны быть подобны пчелам и не должны быть подобны мухам. What's the difference? В чем разница между пчелой и мухой? The bee is always looking for honey. А пчелы всегда ищут мед, ищут нектар. And the fly. А мухи for dirt. Ищут всякую грязь. So sometimes we are like the fly. Иногда мы становимся подобны мухам. Do you have any bad news, any rumors about any scandals about this person? Вот ты слышал вот какие-то слухи, там плохие новости, какие-то скандалы, связанные с тем-то и тем-то. And if you are like the bee, you look at the good in everyone. И вы собираете вот эти всякие истории. Но если вы подобны пчеле, то вас интерес, вы будете стараться увидеть во всех хорошие качества. If we have a society in which we are friendly with everyone, polite and humble in dealing with everyone, encouraging everyone on the spiritual path, it will be our Vaikuntha community. Если у нас будет община, в которой все преданные, дружелюбные, все дружески относятся друг к другу, вежливые, смиренные и вдохновляют друг друга в духовной жизни, то это будет очень хорошая община. So our goal should be to be friendly with everyone. И у нас должна быть такая цель – дружелюбно относиться ко всем. Often you go out to preach. Часто вы выходите проповедовать. You're friendly initially. И вначале вы по-дружески относитесь к людям, когда вы выходите на проповедь. Но зачастую бывает так, что если люди не реагируют положительно на нашу проповедь, мы перестаем к ним дружелюбно относиться. We should remain friendly in all situations. Но мы должны сохранять вот это дружеское дружелюбие в любой ситуации. И также мы должны сохранять вдохновение, энтузиазм в любой ситуации. So, Surda Sarvadehinam, a devotee is everyone's friend. И так Сухридам Сарвадехинам преданный является другом всех. He doesn't consider anyone to be his enemy. И он никого не считает своим врагом. I've seen situations where somebody criticized Prabhupada. Я видел такие случаи, когда кто-то критиковал Шрилу Прабхупаду. And Prabhupada blessed that person who criticized him. Но Шрила Прабхупада просто благословлял того человека, который его критиковал. So that is the mentality we should develop. Это то настроение, которое мы должны в себе развивать. Then it further says, avoid the association of those who are not spiritually advanced. Затем там говорится, что нужно избегать общения с теми, кто не находится на, кто не развит духовно. As Prabhupada says in the purport, avoid a satsanga tyaga and Vaishnava chara. Chaitanya Charitamrita, on the one hand, encourages us to associate with spiritually minded people by saying sadhu sangha, sadhu sangha, sarva shastraya, and then it says asat sangha tyaga, avoid the association of non-devotees. В комментарии Шрила Прабхупада цитирует этот стих,
Асад Санга Тьяга. В читании Чаритамрити говорится, с одной стороны, о том, что необходимо общаться с преданными Саду Санга, подчеркивается важность Саду Санги, и также говорится о том, что нужно избегать общения с людьми, которые привязаны к материальному. Асад Санга Тьяга. By associating with saintly people, we can develop our spiritual life, make our spiritual life stronger. Благодаря общению со святыми людьми мы можем обрести духовные знания, и наша духовная жизнь может стать сильной. Being realistic, you can't completely avoid the association of non-devotees. Но если здраво посмотреть на жизнь, то мы поймем, что мы не сможем полностью избежать общения с непреданными. Правда? You're going to preach. Даже когда вы идете проповедовать, you stand on the street and say, only devotees will, I'm going to talk to. Вы не стоите на улице и не говорите, я буду беседовать только с преданными. You need to talk to non-devotees. Вы обращаетесь к непреданным. Some of you may be doing jobs or businesses or studying in schools. Или вы можете работать, или заниматься бизнесом, или учиться в школе. You have to associate with non-devotees. Вам приходится общаться с непреданными. So the point is, you associate with non-devotees to the extent necessary, and beyond that, associate with devotees. И смысл этого наставления в том, что общаться с непреданными нужно только по делу, ровно столько, сколько нужно. И в остальное время нужно стремиться общаться с преданными. Spiritual association is a must, especially in this age of Kali. Духовное общение – это обязательное условие, особенно в этот век Кали. We can associate with those who are more advanced, equally advanced, less advanced. И мы можем общаться в духовной жизни с теми, кто находится на более высоком уровне, с теми, кто находится на том же уровне духовного развития, и с теми, кто находится на более низком уровне. If we have the opportunity to associate with the more advanced, we become joyful. Если у нас есть возможность общаться с теми, кто находится на более высоком духовном уровне, мы должны радоваться этой возможности. Because you're going to hear something. Потому что в таком общении вы сможете услышать то, что поможет вам духовно развиваться. При общении с равными нужно развивать дружеские отношения. И мы говорили о том, что объясняли, что дружба в духовной жизни означает вместе служить Господу. And when you associate with somebody less advanced, then cultivate the mood of compassion. И если вы общаетесь с теми, кто стоит на более низком духовном уровне, нужно проявлять к ним сострадание. So associate with spiritualists and minimize association of non-devotees. Итак, нужно стремиться общаться с преданными и сводить к минимуму общение с непреданными. In the 18th chapter of the Gita, Krishna has listed various qualities that a transcendentalist can develop. В 16 главе Бхагавад-гиты Кришна описывает различные качества, которые может развить себе преданный. And one of them is to give up pride. И одно из этих качеств – это свобода от гордыни. So giving up pride means what? What mood are you developing? Что означает избавиться от гордыни? Что это подразумевает? Какое качество нужно развить? The mood of humility. Это означает, что вы должны обрести смирение. And meekness. Смирение и скромность. If you want to be in a mood, we can chant the holy names all the time. If we want to be in the mood to attract the Lord, then humility and meekness is highly desirable. И если вы хотите достичь уровня, когда вы будете непрерывно повторять Святое Имя, если вы хотите привлечь внимание Господа, то очень важно обрести вот эти качества
скромности и смирения. We hear about humility all the time. Мы постоянно слышим о смирении. In the third verse of the Шикшаштака, Lord Chaitanya says. В третьем стихе Шикшаштаки Господь Читания говорит. Что? Что он говорит? Everyone has this shloka by heart. Все знают уже эту шлоку наизусть. Krishnadas Kaviraj says, tie it around your tongue and neck. И Кришнадас Кавирадж Госвами говорит, вы должны носить эту шлоку как ожерелье вокруг шеи. This verse is so important. Настолько важен этот стих. We memorize it, but we find it difficult to apply. Мы, может быть, заучили его наизусть, но нам сложно еще на практике его применять. Правда? Because we all think I'm the smartest man. Потому что мы все думаем, что я самый умный. I'm God's gift to humanity. Я дар Божий человечеству. So, Krishna says, avoid pride. Кришна говорит, избегайте гордыни. Develop the mood of humbleness and meekness. Развивайте в себе смирение и скромность. So humbleness doesn't mean you just speak sweetly and offer dhanabhas to everybody you see. Смирение не означает лишь только то, что вы со всеми очень вежливо говорите и всем, кого видите, сразу кланяетесь. That's one aspect of humbleness. Это один аспект смирения. But a deeper understanding of humbleness and meekness is to recognize. I'm a fool, I need guidance. Но более глубокое понимание смирения состоит в понимании того, что я глупец, и мне нужны наставления, мне нужно руководство в своей жизни. Lord Chaitanya became a prominent Sanskrit scholar at a young age. Господь Читания в очень юном возрасте стал выдающимся ученым, знатоком санскрита. And he was known as the Mai Pandit. Его называли Нимай Пандит. Pandit means a learned personality. Пандит означает ученый человек. He virtually defeated everyone in Sanskrit. Господь Читания победил практически всех в дебатах по санскриту. Прокашананда Сарасвати and the sannyasis in Varanasi were discussing. Why is this prominent Sanskrit scholar not sitting down with us and studying the Vedanta, just chanting like a madman? Пракашананда Сарасвати и другие саньяси Майявади в Варанаси обсуждали между собой, почему этот выдающийся ученый, знаток санскрита, Нимай Пандит, почему он не изучает вместе с нами Веданту? Почему он поет и танцует на улицах, как сумасшедший? So at the request of his devotees, Chandrasekhar and Tapan Mishra, Lord Chaitanya agreed to meet Mayavadis. По просьбе его преданных Чандрашекхары и Тапан Мишра, Господь Читания согласился встретиться с этими саньяси Майявади. Lord Chaitanya went to their assembly. Господь Читания пришел в то место, где они собирались. Майявади саньяси were all sitting on a high platform. И все эти саньяси Майявади, они сидели на возвышении. And Lord Chaitanya sat down where they washed their feet before entering the temple. И когда Господь Читания вошел в это место, он сел в том месте, где все мыли ноги перед входом в храм. But Lord Chaitanya displayed his mystic opulence. И в этот момент Господь Читания явил свое мистическое могущество. He was washing, sitting down where people wash their feet. The Mayavadi sannyasis were on a higher platform, and Lord Chaitanya displayed the effulgence of millions of moons put together. Итак, эти саньяси и майявади сидели на возвышении, а Господь Читания сел в то место, где мыли ноги, но при этом от него стало исходить ослепительное сияние, которое затмевало миллионы солнц. Своим
И эти саньяси Майявади поняли, это необычный человек, от него исходит такое ослепительное сияние, подобное сиянию миллионов солнц. So their leader, Prakashananda Sarasvati, caught the Lord by his hand, because he was sitting at a lower level, and took him up to the higher platform. И лидер этих Майявади, саньяси, Пракашананда Сарасвати, подошел к Господу Чайтанье, взял его за руку и усадил его так, вместе с другими на возвышение. The leader, Prakashananda Sarasvati, said, "You are such a prominent Sanskrit scholar. Why don't you sit down with us and study the Vedanta? You know, chanting like a madman and not studying the Vedanta." И Пракашананда Сарасвати обратился к Господу Чайтанье и спросил: "Ты такой ученый, выдающийся ученый, знаток санскрита. Почему ты не изучаешь вместе с нами Веданту? Почему ты, подобно безумцу, танцуешь и поешь на улицах?" And the Lord very humbly replied, "My spiritual master considered me to be a fool. He thought this is all I'm capable of, chanting the holy name." И Господь Чайтанья ответил: "Мой духовный учитель считал меня глупцом. Он сказал, что единственное, что я могу делать, это просто повторять святое имя." This is humility. Таково смирение. I'm a fool, I need guidance. Понимание, что я глупец, и мне нужно руководство. Humility is one of the six principles of Sharanagati. Смирение – это один из шести принципов Шаранагати. Lord Chaitanya was explaining to Sanatana Goswami as to what constitutes surrender. Господь Чайтанья объяснял Санатане Госвами, что такое предание Господу, что входит в это понятие. And one of the six items was humility. И один из шести принципов предания Господу – это смирение. Sometimes we think, if I'm humble, I'll get exploited. Иногда мы думаем, что если я буду смиренным, все будут этим пользоваться, все будут меня эксплуатировать. So I have to be aggressive. Поэтому нужно быть немного агрессивным. Other people will take advantage of me. А иначе люди просто будут меня использовать. Да, иногда. You don't have to worry. Ну, не нужно беспокоиться об этом. If you stay on the right path, you will never be a loser. Если вы будете идти по верному пути, то вы никогда не будете в проигрыше. So humility attracts the Lord. И смирение привлекает Господа. When Lord Chaitanya saw King Pratapurudra, being a king, was sweeping the floor and washing the road with rose water, the road on which Lord Chaitanya's chariot was going to move, he was very pleased, and he gave him divine eyes. Когда Господь Чайтанья увидел, что царь Пратапарудра, хотя он царь, подметает дорогу перед колесницей Господа Джаганнатхи, моет ее розовой водой, то Господь Чайтанья был очень доволен поведением царя и даровал ему божественное видение. So humility and meekness are virtues and not liabilities. И скромность и смирение – это достояние, это не какие-то как сказать, слабости, это на самом деле великое достояние. Just like in a material situation, you decorate yourself with ornaments. В материальном мире люди используют разные украшения. Да. If you're rich, you buy pure gold. Если вы богаты, вы можете купить себе золотые украшения из чистого золота. If you're not so rich, you buy imitation gold. Если вы не настолько богаты, вы можете купить себе там какую-то имитацию золота. We're looking for ornaments. Но люди, то есть люди хотят украшать себя. So a transcendentalist decorates himself not with jewelry necessarily, of course you can, but with these transcendental qualities. Но преданные украшают себя не вот этими различными драгоценными украшениями, а трансцендентными качествами. So Lord Kapila Dev in this verse is giving us some transcendental ornaments
И в этом стихе Господь Капиладева говорит о тех трансцендентных украшениях, которыми мы можем украсить себя. И эти украшения не стоят денег, они без, мы не, не нужно тратить деньги, чтобы их приобрести. Благодаря слушанию вы можете обрести знания об этих украшениях. Как я говорил, комментарий очень длинный к этому стиху, и Шрила Прабхупада очень много важных наставлений дает в этом стихе, в этом комментарии. And these points, if applied, help us to advance spiritually. Если мы будем следовать этим наставлениям, то это поможет нам духовно развиваться. So the more we hear, the greater will be the penetration of these instructions. И чем больше мы слушаем об этом, тем глубже будет входить вот это знание в наше сердце. So hearing, especially attentive hearing, is highly recommended. И поэтому так рекомендуется внимать, слушать и прежде всего внимательно слушать эти наставления. So you hear regularly. И мы должны регулярно слушать об этом. Bhaktisiddhantaji praised Prabhupada's attentive hearing. Шрила Бхактисиддхантаджи прославил то, как внимательно Шрила Прабхупада слушал его. So he said, this boy hears attentively, he will preach enthusiastically one day. И он отметил, Шрила Бхактисиддханта Сарасвати отметил, когда увидел, как внимательно слушает Шрила Прабхупада, он сказал, этот юноша внимательно слушает, придет время, когда он будет очень с большим воодушевлением проповедовать. So hear attentively and serve enthusiastically. Поэтому, пожалуйста, внимательно слушайте и служите с энтузиазмом. Hare Krishna. I can take on a few questions. Я могу ответить на несколько вопросов. So don't forget, next Sunday is the inauguration of the 50th anniversary celebration in the famous city of Moscow. И, пожалуйста, не забудьте, что в следующее воскресенье будет открытие фестиваля, посвященного 50-летию ИСККОН в вашем знаменитом городе Москва. I was told to specially remind your devotees. Меня попросили, чтобы я напомнил вам об этом фестивале и призвал вас участвовать в нем, помогать организаторам, помогать храму в проведении этого фестиваля. Окей, okay, вопрос. Да, вопросы можно задавать. If one has the deities at home and he doesn't want to leave them at home or to give them to somebody else to worship, when because he's afraid that the standard of worship will go down, and because of that one doesn't go to the festivals or to one doesn't want to leave the deities at home. And because of that, he doesn't go to the festivals and programs. Is it correct understanding? So let me understand your question. You have deities at home. Yes. You don't trust anyone can look after them properly. And you don't go to the festivals, but you want to take care of the deities. То есть правильно я понял ваш вопрос, что у вас есть дома божества, вы никому не доверяете, что кто-то может им достаточно хорошо служить. И поэтому вы не ездите на фестивали и остаетесь, чтобы им служить дома, да? В этом вопрос. Well, if you're so attracted to your deities, then that's okay also. Ну, если вы так сильно привязаны к своим божествам, то это тоже хорошо. But you should only have deities if you're going to take care of them. Потому что божества имеет смысл только если вы будете о них заботиться должным образом. Okay. Еще вопрос? Дорогой Гуру Махарадж, вы в лекции очень подробно объяснили, что такое внутреннее смирение. Это означает, что преданный должен считать себя, ну, нуждающимся в наставлениях.
И также в лекциях, в этой лекции вы объяснили, что мы должны избирательно подходить к своему общению, то есть как-то разграничить всех окружающих на более старших, равных, младших. И как вот нам, у которых еще проблемы с гордостью, как мы в начале лекции все согласились, стараясь быть смиренными, то есть считая себя все-таки ниже всех и нуждающимся в наставлениях, вместе с тем как-то вот разобраться, кто младше, кто средний, кто старше. Как вот для себя честно это решить. Гуру Махарадж, in the class you say that you described very in great details what does it mean to be humble, that is the understanding that I need the instructions, that I'm full, but at the same time you say that we can get association at three different levels of those who are more advanced or the equal level and of those who are less advanced. So how can we understand for ourselves who is more advanced, who is on the equal level, and who is less advanced, but at the same time to keep this humble attitude that I'm full number one and I need instruction how to understand it? Well, you get instructions from those who are more advanced. То есть нужно принимать наставления от тех, кто находится на более высоком духовном уровне. And also from equally advanced. И также о тех, кто находится на том же уровне, что и вы. But you can get instructions from any source. На самом деле вы можете получать наставления из любого источника. Prabhupada was ordered in 1921 to take this message to the Western countries. Шрила Прабхупада еще в 21 году получил наставление принести это знание в западные страны. Initially, Prabhupada was just publishing Back to Godhead magazine. И вначале Шрила Прабхупада пытался печатать журнал «Обратно к Богу». It was not a big magazine. It was four or eight pages. Это не был большой какой-то журнал. По сути, это как газета была, там 4-5 страниц было всего. Prabhupada was distributing it back to Godhead. И Шрила Прабхупада распространял сам этот журнал. One man told Prabhupada, Swamiji, you're publishing these papers back to Godhead, but papers people read and throw away. Why don't you write books? И когда Шрила Прабхупада распространял этот свой журнал, один человек сказал ему: «Свамиджи, вот вы здесь распространяете свои вот эти газеты, журналы, но люди не хранят газеты и журналы, они прочитают их и выбрасывают. Почему вам книги не печатать, не распространять?» As a message from Krishna. И Шрила Прабхупада воспринял это как послание от Кришны. And he started writing books. И он начал писать книги. But the advice came from an ordinary person. Но этот совет пришел от обычного человека. So you never know where the advice is coming from. If it's helpful for spiritual life, take it. И поэтому мы не знаем, откуда может прийти совет к нам. Но если этот совет помогает нам в духовной жизни, мы должны принять его. I know cases where a new devotee has preached to somebody, made him a devotee, and a new devotee later on fell in Maya. Я знаю случаи, когда какой-то начинающий преданный кому-то попроповедовал, привел кого-то в сознание Кришны, а сам этот начинающий преданный потом ушел в Майю. Okay. So it's the content. What advice are you being given? То есть самое важное это тот совет, который вы получаете, вот этот как бы содержание, вот что самое важное. Okay. Еще. Somebody else had a hand up. Guru Maharaj, how can we develop this austerity of the tongue? How can we develop the austerity of the tongue? Tongue. Yes. Tongue. Everything is attainable by practice. Все можно достичь с помощью практики. In English, there's a phrase: "Practice makes a man perfect."
В английском языке есть такое выражение: практика приводит человека к совершенству. Есть русский эквивалент? Есть в русском что-то подобное, эквивалент? Да. Any Russian scholars? Есть здесь ученые, лингвисты, знатоки русского языка? So you practice something, you can perfect it. Если вы будете следовать какой-то практике, то вы сможете добиться в этом успеха. So practice what is there in the Bhagavad Gita. Поэтому нужно следовать тому, что говорится в Бхагавад-гите. На практике это применять. Следовать этому принципу аскетизма речи. Be truthful. Быть правдивым. Be pleasing. Говорить приятным образом. Chant the Holy Name. Повторять святое имя. То есть на практике это делать. Окей, Дита Грода. You said in the class that we should develop this vision of looking for the good in everyone, and but at the same time we see that Krishna was saying that there are people who don't surrender to me, that he calls them rascals, and these four types of people who don't surrender to me. So how to develop this mood of seeing good in everyone, and at the same time how to maintain the ability to objectively see the people according to their level. Seeing the good in everyone doesn't mean if something is wrong you don't correct it. Если видеть во всех хорошее, не означает, что если вы кто-то делает что-то неправильно, вы не должны это стараться исправлять. Prabhupada was once giving a lecture in Rishikesh. Однажды Шрила Прабхупада читал лекцию в Хришикеше. And Prabhupada, you know, would speak very strongly. Fools, rascals. И Шрила Прабхупада в лекциях часто говорил: глупцы, негодяи. So one lady said, Swami should not use such heavy words. И одна женщина там на лекции сказала: с вами не должен использовать такие сильные слова. Prabhupada said, when you have a boil with pus, you blow the boil or press the boil. Шрила Прабхупада ответил ей: если у вас гнойный нарыв, вы что, дуете просто на этот гнойник или вы выдавливаете гной? How will the pus come out? Как можно выдавить этот гной? Каким образом? The lady said, by pressing it. И женщина ответила: ну, нужно выдавить гной. So seeing the good in everyone doesn't mean when somebody doing nonsense, you say, I'll only see the good. То есть видеть во всех хорошее не означает, что если кто-то делает что-то неправильно, вы думаете: о, нет, буду только хорошее видеть, не буду обращать внимания. We have to correct. Нужно исправлять, если кто-то что-то неправильно делает. Okay. I see it as a contradiction that at the same time to see good in everyone and try to correct others also. Well, someone may have some good qualities and some bad qualities. То есть есть у человека могут быть и хорошие качества, и плохие. So look at his good qualities. Но нужно прежде всего обращать внимание на хорошие качества. And correct the bad qualities. И плохие качества нужно исправлять. Okay, any more questions? Еще вопросы? Okay. How to develop love for Krishna? How to develop? This is a question that we should all be asking. Это вопрос, который мы все должны задавать. This is a question that Devahuti asked. Это вопрос, который задала Девахути.
Как духовно развиваться, как развиваться в преданном служении? И ответ такой – находиться в обществе преданных. Повторять Святое Имя, слушать о Господе. Служить. Служить не только гуру, но всем вайшнавам. Ну, это все. И постоянно стремиться развивать в себе смирение. Ну, это общие такие наставления. What should be the motive of the devotee when he is starting to do some devotional service? How fortunate I am that I'm getting the chance to serve the greatest personality. Преданный должен думать, насколько мне повезло, что у меня появилась возможность послужить самой великой личности. If someone gives you a chance to serve, to get closer to President Putin, I'm sure he'll be very happy. Если, допустим, у вас появится возможность как-то приблизиться к президенту Путину, послужить ему лично, вы будете очень счастливы этой возможности. Но здесь, если у нас возможность послужить самому Верховному Господу, который является величайшим из всех. Поэтому мы должны думать, что мы очень удачливы, что у нас есть такая возможность. The real billionaires are the devotees of the Lord. Настоящие миллиардеры – это преданные Господа. Not one who drives a Mercedes car. А не те, кто ездят на Мерседесах. Okay. Yes. You spoke about importance of hearing, so the question is there any difference between hearing from a person personally or hearing the tapes, the lectures, the recorded lectures? Is there a difference in the effect? No, both are good. И то, и другое хорошо. But it doesn't mean I only listen to tapes and never go to the temple for class. Но также не должно быть такого понимания, что я буду слушать только записи, а на лекции в храм ходить не буду. Okay. Tapes are not a replacement for going to classes. Записи лекции не являются заменой посещения лекций в храме вживую. Okay. Yes. Yeah. Yes, in the class you say that we should be friendly to all, and but at the same time we got the instruction to avoid the association of non-devotees. And so how can we remain friendly towards the non-devotees, but knowing at the same time that the Lord is criticizing them? You mean the non-devotees, you display your friendship by preaching to them in the mood of compassion, hoping to elevate them. То есть проявление дружелюбия к непреданным заключается в том, что мы пытаемся им проповедовать в смиренном настроении, проявляя сострадание, надеясь, что они смогут принять милость Господа. В этом наше дружелюбие проявляется.
meet somebody who is less advanced. То есть если вы встречаете кого-то, кто не так находится на более низком духовном уровне. So you meditate how you can elevate them. Думайте о том, как помочь им возвыситься, как помочь им духовно развиваться. When people meet somebody less advanced, they try to exploit them. В материальном мире, если люди встречают тех, кто находится на более низком уровне, чем они думают о том, как можно ими их поэксплуатировать. Rich countries exploit poor countries. Богатые страны эксплуатируют бедные страны. But a devotee doesn't exploit anyone. Но преданный не хочет никого эксплуатировать. He wants to elevate everyone. Он хочет помочь всем возвыситься. He wants to share with the whole world the formula of peace and happiness. Поделиться со всем миром вот этой секретной формулой счастья и покоя и мира. You ask any company, can you give me the formula how you make your product? Вы можете спросить у любой компании, можете ли вы поделиться формулой своего товара, как вы делаете свой товар? One of the greatest secrets of the world is the Coca-Cola formula. Один из самых больших секретов в мире – это рецепт Coca-Cola. What goes exactly? How much ingredient goes in making it? No one knows. Никто не знает, сколько точно там, какие ингредиенты, в каких пропорциях и там. То есть рецепт скрывают они. I'm sure many people know it, but it's a secret. Ну, конечно, кто-то, может быть, знает, но в целом это секрет. But in spiritual life, our secret is chant Hare Krishna and be happy. Но в духовной жизни наш секрет в том, чтобы повторять Харе Кришна и быть счастливыми. But this is an open secret. И это открытый секрет. We want to share it with everybody. Мы готовы этим секретом поделиться со всеми. We are happy to see everyone become happy. И мы рады, мы хотим видеть, чтобы, что все становятся счастливыми. Мы готовы поделиться этим секретом счастья. Окей. Okay. Еще? Да. In Prabhupada Lilamrita, we read that when Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur chanted japa, he was walking. And Srila Prabhupada, we know that while chanting, he was also walking. So the question is, how important is to chant while sitting, or is it okay that one walks and chants? You can chant while sitting or walking. Don't fall asleep while chanting. То есть вы можете повторять святое имя или сидя, или ходить при этом. Главное не засыпать при повторении святого имени. Okay. It doesn't matter whether you chant while walking or sitting. Неважно, вы сидя или во время ходьбы повторяете святое имя. Don't fall asleep. Главное не засыпайте. Okay. Yes. The question is the absence of love for Radharani a problem, and should one of love for Radharani a problem at this stage, and should we worry about it at this present stage? You're worried about not having enough love for Radharani? Yes. Is it a problem not to have love for Radharani? And should we worry it's about it? It's a good desire. Это хорошее желание. Развивать любовь к Радхарани. И хорошее сожаление, что нет любви. Старайтесь просто улучшать качество повторения джапы. Когда вы повторяете Харе Кришна, Харе – это обращение к Радхарани. Старайтесь хорошо повторять. Когда сердце очистится естественным образом, бхава по отношению к Радхарани усилится в вашем сердце. Окей. Окей. Yes.
You spoke in the class that we should meditate on the Lord's form, and we try to meditate on the forms of the deities. But I heard that if we try to meditate on Radha Krishna too much, then it can increase our lust. So what should be proper mood for meditation on Radha Krishna? I don't think meditating on Radha Krishna will increase your lust. That one can get become a sahaji or something like that. Я не думаю, что это, если вы будете медитировать на Радху Кришну, что вы можете, у вас усилится вожделение. If you're thinking of Radharani as the greatest devotee of Krishna, then you won't develop sahaja mentality. Если вы будете думать о Радхаране как величайшей служанке Кришны, то тогда у вас не разовьется вот это настроение сахаджи. If you're thinking of Radharani as the girlfriend of the Lord, then you can develop sahaja. Если вы думаете, что Радхарани это просто обычная подруга Господа, то тогда может развиться вот это настроение сахаджи. Окей, я думаю, последний вопрос. Yes. Dear Guru Maharaj, please tell us how can we know whether you are pleased with us or not, because we don't see you too often and most of us don't write you the reports about our service. So how can we know whether you are pleased with our service? You see me quite often. Ну, довольно часто мы видимся. You're not going to have a situation where you'll see the Guru every day. Ну, конечно, не будет такой ситуации, когда вы каждый день будете видеть гуру. Anyway, what's your question? So how can we know whether you are pleased with our service? If you're following the instructions and executing it, then the guru is automatically pleased. Если вы следуете наставлениям духовного учителя, делаете то, что он говорит, то естественным образом гуру будет доволен вашим служением. And the Lord is pleased. Потому что Господь доволен этим. So it's very simple. Все очень просто. Nothing complicated in spiritual life. В духовной жизни нет ничего сложного, запутанного. Our entire process is so simple. Наш метод очень прост. Okay. Okay, do it. We know that there is Krishna, that he is the greatest person, but for us it is more like a theory so far. So maybe it's better for us just to concentrate on our service, on our spiritual master, try to please him, because for us Krishna is a theory as yet. The point is, by serving the Guru and the Vaishnavas, you also serve the Lord. Ну, смысл в том, что служа Гуру и Вайшнавам, мы таким образом служим Господу также. Lord says, one who says he is my devotee is not my devotee, but one who is a servant of my devotee is my devotee. Господь сам говорит, что тот, кто называет меня моим преданным, не является моим преданным, но тот, кто считает себя преданным моих преданных, тот является моим настоящим преданным. He is servant of the Vaishnavas. Мы слуги вайшнавов. На этом я закончу. Сейчас еще после лекции будет небольшой даршан в гостевой комнате, наверное. Потом, завтра я уезжаю в Нижний Новгород, я там буду 4 дня. В Нижнем Новгороде. And we'll come back for the 15th anniversary inauguration on Sunday. И затем я вернусь в Москву, чтобы здесь в воскресенье поучаствовать в праздновании, в открытии фестиваля 50-летия ИСКОН. And I'm going to request
Amrish Maharaj to distribute them. Я хочу попросить Амбаришу Махараджа раздать вот этот просад. Bhakti Ratna.